Здравствуйте, с вами снова Патерхан Рубаев, но это не мультик, это обзор на моих лего-человечков. Как вы видите, у меня их мало, очень мало. Э -э вы в во... трех частях увидели только вот, вот этих вот персонажей. Вот вот этих вот. Из них есть Орлица Элис с красной Чи. Запомните, с красной. фут ниндзя Ну, здесь типа как манекен, но все у него движется. Ринона. И самый главный персонаж. Э -э, черепашка Раф. Э -э, да. Четвертой части. Ну, это не четвертая часть. А четвертая часть выйдет. Ну, я не знаю, когда она выйдет, но в ней будет сейчас паук. Паук и крагер. Да, вот они. В пятой части... В пя пятой части у нас будут вот эти вот персонажи. Человек. Ну, потом что еще. А потом в третьем сезоне они будут воевать. Да. На них упадет динамит какой-то, и они все станут злыми. Кстати, вот он. Простите, это был мамин гудок, так что до свидания.